посмотри сначала звук, есть или нет. Умеешь звук проверить? Да. Вот мы костер жгли. Оказывается, нужно отсюда брать. Ну, там есть же, понятно. Еловые веточки, Да, иголки помогли нам разжечь костер. да. Сначала у нас не получалось. Ну, давай Минут 5. щит. Да. Потом мы увидели сухие еловые веточки. И сразу все получилось. А теперь нужно большие веточки положить. Ну, они, наверное, тоже помогут. Да, все, выключай.